При выборе вентилятора для шахты ключевым параметром является расход воздуха, производительность. Он должен соответствовать объему выработки и количеству рабочих. Например, для среднего тоннеля длиной 500 метров с 20 работниками Decent Machinery рекомендуют модель FD45 с регулируемыми лопастями. Ее уникальная система автоматической подстройки поддерживает стабильный воздухообмен даже при изменении сечения выработки. Наши вентиляторы проходят тестирование в реальных условиях на глубине свыше 1000 метров.